А и, ОБУ, старший лейтенант Шкан, предоставьте, пожалуйста, водительское удостоверение, технические паспорта на транспортное средство. Для фиксации один правонарушений, допущенные вами. А Поезда, не орета, не автопоезда. Техническое состояние на передней оси транспортного средства. Установлен скат с оголенным протектором на котором видна проволока, что запрещается эксплуатация данного транспортного средства. Предоставьте, пожалуйста, технические паспорта на транспортное средство и ваше водительское удостоверение. Имеете ли вы право управлять данным транспортным средством? Не имеется у вас категория. Предоставьте, пожалуйста. Конечно, пожалуйста. Вот мои технические средства. Передайте, пожалуйста. Нет. Передавать я не собираюсь. Вы слов. не передаете инспектору технические техпаспорта? Нет, я вам предъявляю. Вы, я, не, я... При... вы нет, не передаете, Нет, нет не передаю. Вы не передаете. Нет, для я со... вам предъявляю, но не передаю. Для составления протокола, пожалуйста, выйдите сюда. Мы будем составлять протокол на месте. Я, я здесь не, не могу. Собираюсь, никуда вы... Я еще раз говорю. Передайте. Вы вырывали мне здесь двери, стучали ваш коллега бил ногой по моему бамперу передаю передавать что, я должен, передавать? что Два я должен передать передать что я должен паспорт транспорт для чего для фиксации админ правонарушения какого объясните вы мне пожалуйста еще раз я сказал. вы мне рассказываете про какие-то вы меня остановили по поводу бампера я вам объяснил ситуацию по поводу бампера дальше что вы хотите вы сейчас придумали про какие-то там огни вы сейчас придумали про какую-то там резину что еще вы придумаете меня остановили э, инспектора АИ э, непонятно по какой причине. Э, назвав причину в том, что у меня э, нет э, належащего бампера э, на моем автомобиле. Объяснив ситуацию, почему э, у меня э, находится такой бампер э, с, установ, в установленном месте, э, инспектор э, не стал возражать, но начал искать и придираться э, по другим причинам непонятно по каким и зачем и для чего и э, обуславливаясь тем что я не передаю документы э, таким поводом он пытался э, вытянуть меня из кабины э, вырывал в двери вот ручку автомобиля которая вот, вот, вырвана сломана да сломана я не знаю, для чего, с какой цели он это пытался сделать, но думаю, чтобы вывести меня, наверное, на разговор, на улицу или как, даже не знаю. Я документы не собираюсь ему передавать в руки, потому что он себя неадекватно ведет. Его коллега снимает меня на фото-видеофиксацию. Без моего ведома и разрешения мне никто толком и не объяснил, почему меня остановив за бампер пытаются составить протокол по поводу резины и технического состояния. Я вот этого вообще не могу понять. Документы, согласно, у меня все в порядке, пожалуйста. Будет должностное лицо, которое имеет право составлять протоколы по поводу моего технического состояния. Я буду с этими лицами общаться, вот. передавать им документы, чтобы составить, если что-то не устраивает или что-то не в порядке, они считают, пускай составляют протокол. А с этими людьми я, я не понимаю, кто это и для чего они меня вообще остановили. За нарушение правил дорожного движения 20.11.2012 года был остановлен автомобиль марки МАК под управлением неизвестного водителя, который за нарушение правил дорожного движения отказывается предоставить водительское удостоверение, не передает документы технические с средства для для сверки номеров узлов и агрегатов. И для составления административного протокола категорически отказывается передать мотивируя, что нет образования, и своими санкциями по незаконной остановке транспортного средства. Будут приниматься меры физического воздействия, то бишь и доставка его в район идет, согласно действующей законодательности.